Прости мне, Господь, все мои причитания, и слезы, брыкания, и непокаяние. Я каюсь за крики на близких, за грубости к слабым, за робость к тиранам, за дружбу с вандалом, за слабость, за похоть, за ложь, за веселье, что вечно сменялось тяжелым похмельем. Мне стыдно за время, убитое в спорах. Мне больно за черствость свою к незнакомым. Всевышний, сегодня я счастлив. Я рад. Я все осознала. Все переосмыслил. И силы раскаяться в себе откопал. Сегодня, с любовью к Вселенной и с верой в прощение, приму я любое твое провидение. Я знаю секрет. Это не наказание, а знаки любви твоего сострадания.